Не против, что я присела к вам? Я Сэнди Песчинка. На прошлой неделе я весь в них был. На пляже во Флориде. Как вас зовут? Джимми Рис. Вы не похожи на Джимми. А на кого я похож? Я не знаю. Но не на Джимми. Недавно в нашем городе. Ну да. Шумно здесь как-то. Может, поищем место поспокойнее? Я на машине. Тебе уже можно водить? Мне уже много что можно. У меня бюджет не тот. Что? Ты мне не по карману. Я не шлюха. Тогда тем более не по карману. Правда. Я работаю в магазине автозапчастей. Дешевле всего обходится та девушка, которой нужно платить сразу. Я вовсе не шлюха. Да, шлюха бы шутку оценила. В чем дело? Он обозвал меня шлюхой. Это правда? Она почему-то решила, что я считаю ее шлюхой, хотя по мне она шалава. Эй, она наша сестра. Хорошо целуется? Нифига себе, борзый. А ну-ка, выйдем. Сначала оплати свой счет. Потом оплачу. Потом уже не сможешь. Ты думаешь? Постоянно. И тебе советую. Ты прикольный чувак, но задницу я тебе надеру. Здесь или на улице? На улице. Подожди тут, Сэнди. Кровь меня не пугает. Это значит, что ты не беременна. Теперь тебе уже не смешно, козел? Закрой пасть, Сэнди! С тобой никто не разговаривает! Твой последний шанс уйти. Смеешься? Пятеро против одного. Трое против одного. Считаешь плохо? Как только я вырублю главного, а это ты, останется справиться с парочкой твоих ближайших приспешников. А последние двое всегда бегут. Ты на словах такой смелый. Уже поздно. Запомни, ты сам этого хотел. Все нормально. Ты в порядке. Вставай. Так, ясно, кто есть кто. Ну, давайте. Уверены? Как вы быстро приехали. Впечатляет. Выполнять! Руки за спину!